3 лучших мотора Kia. Третье место. G4 NA 2-литровый Sportage Cerato Optima. После доработок стал намного надежнее и проходит спокойно 250-300 км. Второе место. Sorento Carnival 2.2 дизель G4 HE. Может пройти довольно долго, 400-500 тысяч километров без капитального ремонта. На первом месте у нас настоящая легенда Kia Rio Cerato Ceed 1.6 G4 FC и FG. Данный двигатель пройдет у нас более 350 тысяч километров при должной замене масла. Следите за своими малышками.